Понеділок, 25 липня. Після відключення шахти восток руда, електроживлення в старій частині міста повністю відновлено. За повідомленням жрем, аварій на електромережах не було. Відновлено і роботу каналізаційно-насосної станції, яку також було знеструмлено. Тож екологічних аварій, на щастя, теж не сталося. У міськвиконкомі ще раз розповіли, як тривала боротьба за світло. На базі виконкому з цього питання постійно збирається комісія СТЕП та НС. 19 липня міський голова Володимир Абрамов зустрічався з директором з продажів ПАТТЕК Дніпрообленерго Юрієм Федько. Однак досягнути компромісу з цього питання не вдалося. 21 липня заступник міського голови Єгор Харитонов відвідав засідання НКРЕ України у місті Київ. На якому про конкретне вирішення питання та прискорення розгляду справи домовитися також не вдалося. Тому 22 липня жовтоводці за підтримки представників міської влади та депутатського корпусу корпусу були змушені пікетувати товариство Восток Руда з вимогою негайно допустити представників ТЕК Дніпрообленерго на територію підприємства та відключити його від постачання електроенергії. Ситуація вирішилася шляхом довготривалих перемовин з керівництвом підприємства. Результатом стало скасування графіка подачі світла для частини міста та відключення підприємства Востокруда від електрозабезпечення. Не знаходить вирішення конфлікт між чистим містом та ЖРЕО, який не платить борги за вивіз сміття на полігон. Міський голова радить вирішувати питання в суді. Бо, как всегда пострадают простые мешканцы. Есть у нас один должник, это Жрео. У нас было засолосонное согласов... за решение о том, что они проплачивают часть долга раз в месяц плюс текущие долги. Так вот, опять же, они в очередной раз проплатили только один долг, часть долга, а текущих долгов не проплачивается. В связи с этим у меня будет вынужденная мера, наверное, перекроем опять им въезд на полигон, потому что ну, все те договоренности, которые мы с ними договариваемся, они не выполняют. Сергей вы вот это как в том фильме, мы им перекроем глаз. Детек перекроет электричество. Я предлагаю вот эти вопросы решать в суде, потому что вот это перекрыть, вырубить мы, руки, решили, нет. мы решаем эти вопросы в суде, но согласно этих судовых решений, Анодліться годам і потім накаплюються долги, які ми потім не можемо не погасі, ні по часті налогов виплати, ні по часті всього. Тариф на воду незабаром виросте і буде складати 20 гривень 24 копійки. Таке рішення було прийнято на засіданні національної комісії з регулювання цін. Нові тарифи вступлять в силу і можуть бути оскаржені користувачами лише після того, як інформація з'явиться на офіційному сайті Національної комісії з регулювання цінності. Тарифи включені. Це поверка прибору відчета, який знаходиться у потребителі, Буде осуществляться за підприємства. Ці тарифи після їх опублікування на нацкомиссии на своем сайте, будут представлены, распечатаны в печати, и все на в обсуждение, на рассмотрение населением предприятия, то есть потребителями. У нас возрос тариф, если взять из питьева вода и с учетом стоков, стал 20 гривен 24 копейки. А был сколько? 1950. Да, по другим, То есть, а рост, по другим предприятиям рост, сколько, сядю, рост составляет сколько до 20%. Тоже криворожье, которое было. И вообще тарифы на питьевую воду возросли серьезно, серьезно очень серьезно. Например, ну криворожье самое ближайшее, что до нас. Уже те стоки составляют до 10 ой, вернее, до десяти гривен и остальные. Я полный пакет не брал, но есть эта распечатка. Но ну, действительно подтверждаю значительное повышение, то есть я присутствовал на заседании комиссии, это было озвучено. И вы знаете, отметили хорошую работу Желтоводского водоканала относительно того, что они подавали документы грамотно составленные и в принципе было уточнение и работники водоканала доказали что повышение тарифа на большую сумму чем по факту по работе приборов имеется работы по поверке приборов они туда ничего больше не вкладывали а в основном в принципе это была составляющая которая была включена дополнительно в тариф все остальное составляющая нашего тарифа ничего не менялось Разом з капітальним ремонтом вулиць, які виконує обласний підрядник, в місті триває і поточний ремонт доріг. Його виконує Бжрео. Працюють у своєму звичному режимі, не поспішають і просять у влади додаткові гроші. По асфальтуванню роботи виконуються згідно плану виділених денег. Значить, є моменти на дорогах, необхідно там немножко додати грошей. чтобы устранить полностью ямочность по тем улицам, по которым уже выполнялось. Вы, сколько правильно понял, не освоили те деньги, которые мы вам выделили, Виктория Викторовна. Вы, не осво... Вы освоите сначала те, которые выделили, Павел Владимирович. Мы дадим денег на дороги. Вы не освоили те, которые вам выделили. Ну скажите, в чем проблема? Ямы нарезали хорошо. Пицыпало щебенку хорошо. В чем... С асфальтом проблема? Нет, проблем сейчас нет с асфальтом. Ну, в пятницу только первый день началась заготовка. Заготовка 2-3 дня будет проходить, потом будет асфальтировка. Это обычный режим работы наш. Но я помню, ямы эти были на прошлой неделе были нарезаны. Нет, это те были, Не которые вор, в четверг были уже заасфальтированы 20, полностью, да. Улица Кропоткина была заготовлена, в четверг была машина асфальта уложена полностью. И в пятнице вот, продолжили от улицы Франко до Маяковского заготовка. Значит, Почему? могу доложить... так медленно выполняются работы? Мы ну, вот к чему ведем. То есть ну, вы потом можете вернуться к себе на улицу. На то, на которой вы начали на Вот мы с Егором Борисовичем отслеживаем с самого начала работу подрядчика, который ремонтирует дороги в городе капитально. Можно на нем говорить плохо, хорошо, но я констатирую факт, что он работает, по моему мнению, быстро и оперативно. Нарезал, заасфальтировал, у нас... Так у них какой объем работы же, Павлович? Ну как-то... Так вы деньги не освоили даже. Они работали даже, у них там предоплата была, они сначала освоили, а потом деньги уже начали. А у вас деньги есть, вы эти деньги, что вам дали, предоплату вы не освоили, Павлович. У вас есть машина вс ⁇ Ну, Павлович. Это вообще непонятно. Есть деньги на счету фонда ⁇ Наше место ⁇ по призыву местного головы собрались предприниматели. На сегодня там уже сумма, ну, маленькая или не маленькая, уже где-то больше 40 тысяч, я так понимаю. Будет еще больше, я так понимаю, сумма, я думаю, будет до 100, может быть, больше тысяч соберут. Некоторые предприниматели сдают по 20 тысяч, есть по 10 тысяч. Фамилии этих предпринимателей мы озовем. Будут деньги, но предприниматели хотят, чтобы эти работы выполнены качественно и быстро. І в нас тепер вопрос ким заключати такой договор з вами или з інші міськи небудь? Мало значить з березня Пшрео судиться з ДТЕК «Дніпрообленерго», обленерго, яке вимагає сплати боргів за електроенергію і загрожує новим відключенням світла в місті. Відключення, Отключення, ДТЕКом вашого підприємства ваш вашого в з цим жителі міста, предполагається, отримали відомлення, не получили відомлень. Ввідомлення приходять регулярно на відключення по жилому фонду. Это внутридомовые сети, По каким долгам? Мер... По текущим долгам или вот этим долгам, которые сюда идут? Дело в том, что последнее предупреждение это по текущим долгам. А почему текущие долги возникают, если у вас люди, в принципе, платят? Значит, долги Я возник... далек от той мысли, что вы на вот те суммы, которые люди вам платят, оказываете им полный перечень услуг, который утвержден решением исполкома, который действует с 1 сентября 2015 Совершенно. года. Борги, за словами керевництва Жрео, выникли ось почему. В расчете тарифа заложено определенное число киловатт-часов, которые должны оплачивать люди, а по факту это число в 2-3 раза предъявляемое выше. ДТЭКом да. к вам? Вторая причина – это разные есть... тарифах стоимость электрической энергии. Пон... То есть я правильно, изначально тариф, который вы закладывали, в который закладывали затраты на электрическую энергию, Э, та методика, которую вы использовали, не соответствует, не соответствует той методике, которую использует ДТЭК, предъявляя к вам претензии, так? Ну, дело в том, что ДТЭК использует не методику, они берут. Я по, правильно по факту, понял? Не стыколка вот да, этих не не стыковка этих. Цифров. И нет, этот проблема нет, сним, нет. снимается, если установить счетчики в жилых Совершенно домах. Совершенно верно. В чем проблема у нас установить счетчики в жилых домах? Значит, проблемы никакой не существуют со стороны города при условии финансирования. Такие шаги предпринимались, и счетчики 32 счетчика были установлены на жилых домах. Значит, проблема в узаконении этих счетчиков как расчетных. ДТ категорически уходит от этого вопроса, и решить положительный вопрос этот не удается. Еще один боржник – тепломережа, яка також має великі проблеми з есть проблемы у нас по электроэнергии, и на сегодняшний момент мы имеем факт того, что мы отправили график погашения задолженности в ДТЭК, в энерго, но взаимопонимания пока не находим. Ну, в связи с тем, что вот была отключена шахта, на сегодняшний момент мы ожидаем, что все-таки ДТЭК пойдет навстречу. По графику мы должны будем проплачивать на протяжении 4 месяцев по 900 тысяч гривен. То есть это вопрос, кроме По поточним заборгованостям і юнською заборгованості ми плануємо заплатити на этой неділе населення винне тепломережі 34 мільйони гривень. Більшість цих боргів підприємство передало колекторам. Чи має цей ефект? От нам зараз підходять должники, ті, яких ми приглашали заключити договора, розсрочки оплати, значить они зараз, після того як служба стягнення заборгованості, к ним. Значить, предъявляла стала претензии. Ну, поэтому после этого уже, когда мы их передали, значит, абоненты, которые имеют задолженность перед в веб службу для работы, должны решать это, эти вопросы только с этой службой. Підвищений травматизм, тенденція звична для нашого міста. Якщо взимку люди страждають переважно від ожеледиці, то влітку зовсім з інших причин. Зимній, літній травматизм не відрізняється, але в основному після как бы сказать, после неадекватного поведения, там, ночью, там, травмы, черепно-мозговые травмы, тяжелая была черепно-мозговая травма, ну, пациент живой, слава богу. Криминальный, криминальный да, криминальный. Значит, на прошлой неделе у нас был случай поступления в экстренном порядке роженицы. Значит, была роженица с кровотечением тяжелым, в общем-то акушер-гинекологи справились, вытянули, спасли роженицу и ребенка. Значит, хотелось бы обратиться к жителям с тем, чтобы своевременно обращались к врачам, своевременно беременные становились на учет в медучреждении и наблюдали, чтобы не было Аслажні опасних для життя. Сезон овочів та фруктів у розпалі і питання вуличної торгівлі знову на порядку денному. Харчовими продуктами торгують на тротуарах біля ринків, і серед підприємців росте обурення. За словами адміністрації ринку, правоохоронці проблему не поспішають вирішувати. Єсть вопрос, який задають нам наші підприємці, роботаючи на території. По поводу того, что улица Зержинского, но в последнее время сильно, сильно занята, забита людьми, которые торгуют плодово овощной продукцией. Вот. К сожалению, многие покупатели не доходят на рынок к предпринимателям, которые платят налоги, вынуждены ну, как-то там выживать за забором в условиях отсутствия покупателей. Задают вопросы, почему... Значит, может, есть смысл им с территории рынка тоже уходить? Вот. Причем наши услуги, я не думаю, что они как-то стоят во главе угла. Я для примера могу сказать, что ведро огурцов при стоимости, скажем, гривен 70, а заплатить за место на прилавке надо 3, 3 гривны. 3 гривны. То есть Дело не в том, что надо заплатить на рынке, просто удобнее на улице стоять и хватать людей за ноги там, на тротуаре. У нас лаборатория, вот, которая в подчинении как раз новая служащая, стоит вот, лаборатория, проверяет. Кстати, значит, начались бахчевые культуры. Вот уже появились, привезли уже арбузы из Херсонщины. Вот все, все подлежит проверке. Даже из магазина вот обратился, привезли партию дыни, которые, значит, арбузы. Все проверено, все соответствует, можно есть. Милиция никаких действий не принимает. Она ведет разъяснительную работу. Разъяснительная работа никак не влияет и не действует на э, торгующих. Почему? Пока не шлепнешь по карману или не конфискуешь товар, э, результата не будет. Они только разъяснительные молочные продукты там, там, там? Конечно. Там. И молочные. І виходять теж наші торгуючі, які торгували у нас на ранді. вони також виходять туди оптової бальшої торгові і стоять з машин та же ж... сніданська. Тож міський голова планує активізувати роботу міліції в напрямку вуличної торгівлі. В першу чергу для того, щоб уникнути отруєнь та розладів травлення серед жовтоводців.